Вот мы купаемся в море. Ура! Что, страшно? Не бойся. Утоную. А ты ее не подбрасывал? Нет еще, мы хотим это отправить на берег, оно на длину. Так давай мне сюда, а я это вот. А мы подбрасываемся. Весело! Весело! А если совсем бросить, боишься? Или Боюсь. мелко? Ты что? Это ж дочечка наша. Может без круга? Ура! А попрыгай, мил. Повернула наш, да? Что? Зонтик повернула. Ничего ее не поворачивала, то не наш.